Друзья, всем привет! В 2008 году весь мир узнал, кто такой Томас Бити. Если вы не знаете про него, то это первый в истории мужчина, который родил ребенка. Ну, скажем так, по крайней мере, так тогда говорили. Прошло немало времени, и стало интересно, как же сейчас живет Томас. И я хочу вам рассказать про эту удивительную историю. Трейси Лагантина появилась на свет в 1974 году. Несмотря на то, что Трейси принимала участие в конкурсах красоты, она уже в 10-летнем возрасте стала идентифицировать себя с мужским полом. И когда Трейси исполнилось 23, она начала гормональную терапию. Операцию по смене пола Томас сделал в 2002 году. На тот момент женские репродуктивные органы остались нетронутыми. Время показало, что это было правильное решение. В 2003 году Томас женился на девушке по имени Нэнси. К тому моменту юридически он уже был мужчиной. Во всех документах, включая свидетельство о рождении, водительских прав, паспорт и другие, был указан мужской пол Томаса. Так что их с Нэнси брак был зарегистрирован как обычный гетеросексуальный. У Нэнси уже были дети от первого брака, но Томас тоже очень хотел детей. Его супруга не могла забеременеть снова. Тогда мужчина решил выносить ребенка сам. Благо в его организме осталось все для этого необходимое. Выносил и родил девочку. Ему даже не пришлось прибегать к кесареву сечению. Спустя год Томас родил еще одного ребенка, а через год и третьего. Конечно, в то время Томасу пришлось столкнуться с огромной волной ненависти и непонимания. Бити пришел на интервью в опере, где рассказал, как над ним смеялись в клиниках. Он приходил, чтобы сказать, что хочет родить ребенка, а ему советовали для начала побриться. В итоге Бити пришел к тому, что он может родить малыша. Телу Томаса не хватало лишь груди, чтобы выкормить ребенка, но такая проблема есть у некоторых женщин, которые становятся матерями. На самом деле Томас Бити далеко не первый трансгендер, который рожал ребенка. Подобные случаи были и раньше, просто Томас первый из тех, кто рассказал об этом всем. Кроме этого, о своей истории мужчина написал книгу. Только одному Бити известно, сколько травли и язвительных комментариев в свой адрес ему пришлось пережить. Кстати, в 2012 году Томас окончательно избавился от женских репродуктивных органов. Примерно тогда же он расстался со своей супругой Нэнси. После судебных разбирательств дети остались с Томасом, а в 2016 году он вновь женился. Новую избранницу героя зовут Эмбер. Сегодня мужчина живет со своей семьей в Фениксе. Он написал книгу о своей истории. Томас много времени проводит с детьми, а также старается объяснить людям, что в истории нет ничего предосудительного. Я думаю, что в этой истории каждый оставит право решать, как реагировать на эту историю. Итог пока один. Томас Бити счастлив и пришел к этому собственными силами.